Жил-был ежик. Жил он на опушке леса, один-одинешенек. Надоело ежику жить одному. «Пойду-ка я поищу себе друга», — сказал себе ежик. «Жить без друга неинтересно». По дороге ежик повстречал кого-то с длинным хвостом. Зверь был золотистого цвета, с хитрыми и беспокойными глазками. «Вот я и нашел себе друга», — обрадовался ежик. «Здравствуй, друг», — сказал ежик. «Здравствуй, здравствуй», — ответил рыжий зверек. Это была лисица. Она промурлыкала. «Доброй дорожки. Куда путь держишь?» «Я ищу себе друга. Может, ты станешь моим другом?» Лиса призадумалась и ответила. «Как жаль. Но мы с тобой не можем стать друзьями». «Почему?» — огорчился ежик. «Боюсь, что твои колючки вопьются мне в тело. Будь здоров». И пошла дальше. Шел ежик, шел, и вдруг встретил другого зверя. Тело зверя было огромным, как чинара. А еще были большие и широкие, как скатерть, уши. Нос был длинный и толстый, как труба. Ноги казались устойчивыми столбами. «Вот, я и нашел себе друга!» — вскричал ежик. Это был слон. «Здравствуй, друг!» — сказал ежик. «Здравствуй, здравствуй!» — пробубнил слон. «Доброго пути! Куда путь держишь?» «Я ищу себе друга! Давай дружить!» Слон призадумался, затем сказал. «Мне жаль, мы с тобой не можем стать друзьями». «Почему?» — огорчился ежик. «У тебя много колючек, боюсь, я уколюсь». Ежик вздохнул и пошел дальше. Шел он, шел, как встретился с еще одним зверем. Зверь был высоким, как тополь. Шея длинная, желтая, с пятнами. Зверь ел листочки и фрукты с верхних веток деревьев. «Вот я и встретил друга!» — обрадовался ежик. Это был жираф. «Здравствуй, жираф!» — крикнул ежик. «Здравствуй, здравствуй! Доброго пути! Куда путь держишь?» «Я ищу себе друга! Давай дружить!» Жираф призадумался. «Мне жаль. Мы с тобой не можем стать друзьями. «Почему?» У тебя много колючек. Боюсь, я тебя уколюсь». Ежик вздохнул «Ну, будь здоров!» и пошел дальше. Шел он, шел, как встретился с кем-то в траве. Оно медленно передвигалось. Спина была твердая, с рисунком. Оно ело траву. «Вот я и встретил друга!» — обрадовался ежик. Это была черепаха. «Здравствуй, черепаха!» «Здравствуй, здравствуй! Доброго пути! Куда путь держишь?» «Я ищу себе друга! Давай дружить!» Черепаха призадумалась, втянула голову в свой панцирь, втянула и лапки, стала пыхтеть. Ежик сказал про себя. «И это не хочет со мной дружить. Сейчас вылезет из своего домика и скажет: у тебя много колючек, боюсь я тебя уколоться, боюсь твоих колючек». Тут черепаха высунула голову и сказала: «Дорогой ежик, давай дружить». «Ой, как хорошо!» — обрадовался ежик. Ежик вспомнил слова лисы, слона и жирафа и спросил: «У меня же много колючек. Не боишься их?» Черепаха сказала: «Друзья бывают разные. Цвет и внешность не имеют значения. Друг не должен ничего бояться». Ежик обрадовался. «Приходи ко мне завтра, вместе попьем чай с мятой». Черепаха обещала прийти в гости к ежику. На следующий день ежик и черепаха уже качались в гамаке, пили чай с мятой
и весело болтали о самом разном. Друзья были рады, что они есть друг у друга. Правду говорят, кто ищет, тот всегда найдет.